сбывшаяся мечта. Не прошло и года, а точнее 2 месяца, и мне привезли камин. И вот я теперь в размышлениях, что же мне с этой мечтой делать. Такой. Девушка, что это вы тут ползаете, скажите? Камин клепим. А вот он и камин. Вот. Так, это что за Я греюсь. Греются ручки? Вот она. Вот он итог сбывшейся мечты. Главное всех привлечь.